Привет! Решился не... О, какие кучи уже здесь. Похолодание к нам пришло. 33 на Новый год будет, наверное. Сегодня-то еще не очень. Вроде снега не было в этом году. Идет потихоньку каждый день. Так он переулочки замело маленько. Пешеходный переход у нас тут через трассу. В парк заехал развернуться. Тут ни на машинах нельзя, ни на велосипедах. Ну, поеду, посмотрю, что там творится. К Новому году тут елки всякие должны быть. Трактора же ездят, что мне нельзя, что ли, на инвалидке. Ладно. Никого здесь еще нету, никаких праздников. Здесь развернусь, но поеду назад до дома. После лечения ноги не шевелятся. Холодает на улице, снег метет. Через 3 дня 35 я смотрел. Сейчас 10 он показывает градусник. Быстренько так. Я час назад в больницу заходил. Еще было тепло. Ветра не было. А когда ветер, метель, сразу резко. Замерзло все, пока стоял.
мосту. На этом хоть ограничения нету. Здесь можно быстрее маленько ехать. Да, снежок метет вдалеке, вообще не видно ничего. Движение маленькое. Время-то часа 3, наверное, время. Можно гонять под камеры. Я посмотрел, номера грязные, вообще не видно ни сзади, ни спереди, ничего. Так что сегодня я нарушаю. Вот такая погода была бы каждый день. А то вчера +1, сегодня -15. Все, лед кругом. Машина еле тащится. Все переметает, все замерзает. Зима в этом году интересная, короче. Завтра поеду вот в город, посмотрю, сколько будет на улице. Сегодня ночью точно похолодает, такая погода. Ехал по городу. Дороги все льдом покрылись, все едут 40 километров, самое большое. Сейчас чуть-чуть выехал из пробок. Вчера все растаяло, сегодня замерзло все. Вроде асфальт, а сверху лед. А у нас-то все машины зимой все ездят подготовленные.
Я на шипованной резине ездил, но такая липучка, еще и шипованная. Она и за лед цепляется, и по снегу хорошо. По льду, вот на простой липучке по льду не очень я смотрю, буксуют они везде, с места дынется. А вот здесь вроде асфальт. Здорово метет. Впереди машина такой. Стопы мигают. Здесь елки справа так не видно на дороге. К пустому месту сейчас ехал, там вообще все белое. Чистят дороги постоянно все равно. Заеду сейчас и соседу посмотрю, завел он свой УАЗик или нет. Он у него на улице давно стоял. За елкой собрался поехать на старый свой дом. У него там в огороде где-то растет, веточек напилю на Новый год. Нету следов, не заводил он его, стоит УАЗик, ладно, не буду заходить. Все, поехал домой.